Всем привет, с вами как всегда Боря и Лана. Боря тут придумывает средства от храпа. Видите, оказывается, вот в сапогах на самом деле тише храпишь. Так что имейте в виду, если у вас там муж, да, любимый, либо любимая спросит, а что это ты ночью мордой в сапоге? Вот так. Так и объяснить, что это вот средство от того самого. А Борька выяснила, оно помогает. Вот, обязательно посмотрите наш снежный барсик, как раз поймете, почему мы так сидим. Мы, правда, подросли, поэтому мы под стульчик-то больше не влезаем. Вот они мы во всей красе, да, Боречка? Ой, прости, разбудила. Смотрите, какой неудобный, недовольный шарпейчик. Вот. Мы там искупались в снегу полностью, поэтому мы пришли греться. У нас здесь понизу обдувает теплый воздух от камина. Так что вот такая мы красота. Потом сброшу еще одно видео, так и назову, что Борька подрос, чтобы вы поняли. Потому что мы прям похожи уже на совсем серьезную собаку. Так что всем пока-пока. Секрет от храпа Борька вам рассказал. Да, Боречка, скажи, даже я храплю намного тише. Так что вот такой, видимо, чудной способ есть.